Простите вы нас, ветераны, за ныне воскресшую ложь. Простите за правнуков пьяных, зигующую молодежь. За то, что чернила толпа вас, возвысив гнилые мечты, что часто оплаченный пафос несет вашей славе цветы. Простите вы нас, ветераны, за проданные ордена, что все побежденные страны богаче, чем наша страна. Простите вы нас, ветераны, что память не входит в наш ГОСТ, за скудную мелочь в карманах и крошечной пенсии горсти. Простите, что новые беды пронзают, как будто копьем, что кто-то посмел сигареты подкуривать вечным огнем. Простите, что стали чужими народы Союза сейчас. Простите, коль не заслужили мы гордости вашей и вас.